сказала, что я зачем-то наехала на любимый праздник детства Новый год. Ну, просто я никак не могу понять, почему советской власти давно нет, а традицию, которую советская власть уничтожила, то есть то, что елки, праздники, подарки, все это относилось всегда. Дед Мороз. Относилось к Рождеству. Большевики это приклеили насильно к Новому году. А большевиков нет, а традиция не возвращается. Это очень обидно. Дед Мороз есть, но он в Новый год приходит. Всегда еды выявили. Да? Замены пойдут на костер. Мы же не будем. На костер нет. Но такой сексуальный. Пишет, Рождество, Рождественское, то все. А Рождество кого? Рождество кого, да. Просто Рождество. Да. Рождество Христово не Рождество. Нет, объясни, что это Рождество Нового года. Маленький Новый год. Ну вот, в общем, так что наезда никакого нет, но просто такие мысли. Называется «Празднуем Рождество». Новый год – наш любимый праздник. Огоньки, оливье, мандарины. Волшебством несбыточным дразнит. И без денег штурмуем витрины магазинов. Подарки святое выворачиваем карман. Время давит гигантской плитою. Что за праздник такой? Обман. Что мы празднуем? Нашу старость, что крадется уже незаметно. От трудов многодневных усталость, расставание с богатством несметным дней минувших, лет минувших, зубовный скрежет белоснежных резцов зловещ. Время ест нас, на части режет и изнашивает, как вещь. Стыдно времени быть слугою. Этот молох к нам равнодушен. Он не даст ни земного покоя, не одарит бессмертием душу. Рождество — вот это причина для безудержного веселья. Не погаснет в вертепе лучина. Божества во плоти новоселье стоит праздновать. Тратиться стоит на наряды, подарки, еду. Вот традиция и устои, что с пасхальными наряду. И всегда, украшая ели, так встречали рождение Христа. И гуся привычного ели. Ведь для счастья причина проста — быть любимым, необходимым хоть кому-то. А тут он сам любит нас. Танцевать хотим мы, мед у Санты течет по усам. И шампанское. Пусть же нету Дед Мороза, Снегурки, саней. Ты фальшивую выбрось монету. Новый год, Рождество сильней.